Начну, пожалуй, с конца, потому что последняя часть вопроса самая простая. Если бы классики не было, я бы не стал играть. Ну, потому что то, во что превратилась постепенно основная ветка Lineage, мне не нравится. Вот. То есть мне не нравятся однокрылые ребята с их скиллами, ну, такие конкретно overpowered товарищи. Мне не нравится засилие инстансов, всяких разных камалок и прочей штуки, которая Open PvP мир делает